Откровение 3:20, благословенный стих и такой, знаете, настораживающий. «Се стою», то есть в это время стою у двери и стучу. Если кто услышит голос мой, это Иисус Христос, и отворит двери, войду к Нему и буду вечерять с Ним, и Он со мной. Вы знаете, самое интересное, что это как прообраз двери нашего сердца, ручка только с моей стороны. Если бы ручка была с той стороны, Иисус бы уже давно открыл. Но я открываю двери сердца моего для Иисуса Христа. Вы не замечали, не задумались, что Бог никогда не вмешался в чью-то нашу жизнь, не взял нас за шиворот, да, не начал трясти и сказал: «Я Бог, неужели ты меня не видишь? Давай обратись ко мне». Нет. Даже когда я пропадал, валялся конченый, обоссанный, Бог не ворвался в мою жизнь, пока я не воззвал к Нему. Потому что Бог джентльмен. И когда я сказал: «Господь, я сдаюсь, приди в мою жизнь, измени ее», и Бог пришел, омыл меня, очистил. И уже, слава Богу, 24 года я служу Богу, проповедую Евангелие, слава Богу. Но двери сердца открываю только я. Поэтому, если вам Бог стучится, откройте двери сердца своего, попросите у Него прощения. Скажите: «Отец Небесный, прости все мои грехи. Иисус Христос, стань моим Господом и Спасителем. Я отдаю Тебе свою жизнь и измени ее». Повторите это вслух, и Бог простит ваши грехи. Ваша жизнь начнется с чистого листа, и Он войдет в вашу жизнь и будет ее менять. Не сразу, потихоньку. Но доверьтесь Ему, Он верный. Аминь.